Пойми слово под водой. Игра в кальмара. Игра в кальмара. Вот смотрим 3-й сезон. Я тебя изменила. Что ты там наныла? Нет, ну и ладно. Слепят фары. Светят фары. Слепят фары. Слепят. Раз и ты в белом платье. Два твоих объять. Давай закажем мак. Сегодня садомаза. Давай закажем мак. Давай закажем мак. Давай. Нет, ты босс KFC. Лох волосатый. Ты босс KFC. Ты как будто заклинание прочитала. Ты возвысим. Сказала, что ты босс KFC. Нет. Мне нравится твоя подруга. Какого друга? Какого друга? Какого друга? Куда? Твоего. Туда. Туда? Если услышишь, подарю тебе на Деребеху. Кому подарить березу? Ну и все. Всем пока.